Вітаю вас! Це програма Тема Дня Новнян ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб. І сьогодні у нас в гостях екс-заступник міністра інфраструктури, експерт у сфері транспорту Олександр Кава. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую, що завітали. Говорити ми сьогодні. Будемо про заборони польотів російських та українських авіакомпаній до України та Росії. Ще ж Олександре. У чем самые полегают санкции введены Украины против российских авиакомпаний? Санкции состоят в том, что российским авиакомпаниям, которые выполняли полеты или выполняют полеты на территорию Крымского полуострова, запрещено выполнять рейсы в аэропорты Украины. Помимо этого, введены ограничения по транзитным полетам над территорией Украины для воздушных судов Российской Федерации. Какие это самые авиакомпании? Это, в частности, авиакомпания Аэрофлот. Это авиакомпания TransAir, авиакомпания S7 Airlines Сибирь и еще там более десятка авиакомпаний. Mm -hmm. Тут еще э, с транзитом війсковых фантазий в разумела, то э, чим, у чем есть сенс и пассажирские полеты? Ну, по поводу какого-либо экономического смысла данного решения, то оно отсутствует. Это суто политическое решение, которое было принято в начале Советом национальной безопасности и обороны, потом утверждено указом президента и по нисходящей дошло до Арсения Яценюка и правительства. Как угу. и ожидалось, Россия сделала аналогичный крок еще до полетов украинских авиакомпаний. Знаете, кто ведь таких действий рождает больше? Украина чи Россия? Ну, то, что будут зеркальные шаги со стороны Российской Федерации, это было очевидно и ожидаемо. Вот если те чиновники, которые принимали решение, это не просчитывали, это говорит о очень низком профессиональном уровне людей, которые принимают подобные решения. Поскольку, как показывает мировой опыт, любое решение оно должно вначале просчитываться. То есть экономика должна доминировать над политикой. В данном случае мы видим как раз противоположное, когда принимается решение, а его последствия абсолютно не просчитываемые были, и не были просчитаны и не были оценены. Кто пострадает больше, если говорить в абсолютном исчислении в цифрах, то поскольку российские авиакомпании более активно летали в аэропорты Украины, чем украинские в аэропорты России, то в абсолютных показателях недополученный доход российскими перевозчиками, он будет больше, чем недополученный доход украинскими перевозчиками. Но если посмотреть на значение рынка России для украинских авиакомпаний и для и рынок Украины для российских авиакомпаний, то здесь баланс совсем в другую сторону. Для украинских перевозчиков российский рынок гораздо важнее, чем украинский рынок для российских. Ну, такая показательная цифра, что на маршрутах между Украиной и Россией работала Два из 31 самолета международных авиалиний Украины, тогда как у аэрофлота на линиях между Украиной и Россией было задействовано 3 из 165 самолетов. Безусловно, 2 из 30 гораздо больше, чем 3 из 165. Чи были ли аналогичные приклады такой, такой блокады по простору у Свите вообще? Подобные инциденты были, например, после ситуации вокруг Северного Кипра, вот, когда там был провозглашен регион, не подчиняющийся основной власти Кипра. Кипрские и турецкие власти приняли решение о запрете взаимных полетов в воздушном пространстве. Вот, сейчас мы видим плоды этих решений. Если авиакомпания турецкие авиалинии сейчас является крупнейшей авиакомпанией Восточной Европы и Ближнего Востока, то авиакомпания кипрские авиалинии она обанкротилась несколько лет назад. Угу. Знаете, в будь какого выпадку проиграют пассажиры. че будут, вот украинские, или российские люди, которые пытаются сделать перелет, должны дороже платить Безусловно, поскольку в направлении там, Киев, Москва, Киев, Санкт-Петербург, самолеты летали по кратчайшему маршруту, это был один сегмент перелета. Там, если мы возьмем там, рейс Киев, Москва, время в пути составляло от часа 10 до 1 часа 30 минут, зависимо от аэропорта вылета и аэропорта прилета. Там, если мы говорим о рейсе Киев, Санкт-Петербург, то сейчас этот рейс занимает там, менее Але в випадку польоту з пересадкою час в путь буде збільшуватися в три, а то й в 4 рази. Чи не будуть э, зроблені іншими авіакомпаніями якісь кроки, щоб покращити? Э, Ну, я думаю, что могут приложить усилия, например, белорусские авиалинии, авиакомпания Белавия, польские авиалинии, авиакомпания Лот, турецкие авиалинии, Turkish Airlines, там, латвийская авиакомпания «Эрболтик», которые могут состыковать удобно рейсы из. Киева в Ригу там, или из Киева в Минск и рейсы дальше на Москву. Но в любом случае такой перелет будет занимать в три, а то в четыре раза больше времени. Ну и по цене он, конечно, будет существенно дороже. Знаете, в Грузии аналогичная аналогично блокада про... протрималась больше, чем полтора года. У нас, возможно, такая я думаю, что вполне возможен, поскольку, повторюсь, это решение абсолютно политическое и никакого экономического смысла за подобным решением не было. То есть здесь все будет зависеть от воли президента, от воли правительства. Когда это ограничение будет снято, что касается Грузии, то в тот период, когда не было прямого авиационного сообщения между Грузией и Россией, то это был шанс для украинских авиакомпаний зарабатывать на транзитном потоке. Украинские авиакомпании ежедневно возили десятки, а то и сотни пассажиров из Москвы через Киев в Тбилиси. Чем может якое-то на эту ситуацию сами семья Ну, Они могут повлиять только, если будут привлекать внимание правительства и президента к тому, каким последствиям приведет подобный шаг. А это приведет к снижению количества сотрудников, то есть, по сути, к увольнению части персонала. Это приведет к снижению доходов и, соответственно, к снижению налоговых платежей в бюджет Украины, а также к снижению валютной выручки, поскольку все билеты в международном сообщении, они продаются и исчисляются в валюте. То есть, по сути, Украина теряет, может потерять налоговые доходы, потерять валютную выручку и рабочие места. Алика, будет ситуация лоукостами в Украине, Адже Аэрофлот был таким одним из недорогих, недорогих вариантов перелета до России. Ну, что касается Аэрофлота, он это не лоукост авиакомпания, это традиционный перевозчик, но из-за того, что на линии Киев-Москва была реальная конкуренция, это было наиболее конкурентное направление из Украины с российской стороны на этом маршруте работало 4 авиакомпании, с украинской 2 авиакомпании и После того как рынок в 2013 году был либерализирован, цены упали в разы, и действительно многие пассажиры начали отдавать предпочтение именно авиации, а не железной дороги. Именно с 2013 года объем перевозок на железной дороге в направлении Киев-Москва, например, существенно снижался из-за того, что перелет туда-обратно на самолете в эконом-классе зачастую был дешевле, чем поездка на поезде в одну сторону в купейном вагоне. Чему же ситуация еще склалась, якось вплынутый на приход э, лоу до Украины? Нет, я думаю, это абсолютно никак не скажется на приходе лоукост авиакомпании. То, что мы видим сейчас, лоу -косты на украинский рынок не приходят, а наоборот уходят. Ушла авиакомпания Виза Украина. Вот осталось венгерское подразделение этой авиакомпании. И часть европейских перевозчиков тоже прекратили полеты из-за снижения платежеспособности пассажиров и, соответственно, за снижение спроса на авиационные перевозки. А что делать, они приходили на украинский рынок. Ну, в первую очередь должны быть прозрачные правила назначения авиакомпаний на маршруты. Во-вторых, необходимо либерализировать количество рейсов, которые могут быть между Украиной и странами Европейского Союза. Вот, если нет возможности подписать соглашение об открытом небе, а несмотря на обещания президента Петра Порошенко и министра Пивоварского, летом 2015 года, как они обещали, соглашение о едином авиационном пространстве или как его в народе у нас называют, открытое небо, подписано не было. Сейчас уже очевидно, что и к концу 2015 года данное соглашение подписано не будет. И вероятность даже подписать его в 2016 году близка к нулю. Вот потому необходимо в двухстороннем порядке активизировать переговоры между Украиной и теми странами, где у нас есть большие ограничения по количеству рейсов, для того, чтобы увеличивать количество перевозчиков, которые могут обслуживать такие международные линии. Чи 25 жовтня якось зміниться ситуація з цією повітряною блокадою, чи Україна буде продовжувати санкции? Я думаю, что в принципе, любой сценарий до сих пор возможен. Мы видим, как быстро президент может пересматривать санкционный список, когда изначально список был озвучен, и там были фамилии европейских журналистов, то в первый день уже э, эти фамилии исчезли. Я думаю, что вполне возможно, что даже за такой короткий срок э, решение будет пересмотрено. Хотя наши политики не особо любят признавать свои ошибки, к сожалению. А какие нужны наступные, наступные кроки с боку России? Ну, я думаю, что касается данного эпизода, это просто вза... фактор взаимности. Вот, то есть украинская сторона ограничила полеты, российская ответила зеркальными мерами. То есть это обычный подход в международных публичных отношениях. есть то -то примиренность его быть не Ну, я думаю, что первый шаг в данном вопросе должна сделать Украина, поскольку она была инициатором ограничения авиационных полетов. Просто тут питание чьи не станет, це таким первым кроком до достаточного разрыва бедности между Украиной и Россией. Ну, в принципе, я бы не экстраполировал эту ситуацию на более широкую перспективу. Если говорить о приостановлении сообщения, то такой вопрос прорабатывался правительством Украины в феврале 2015 года, но расчеты показали, что прекращение воздушного железнодорожного сообщения, но больше негативный эффект будет иметь для экономики Украины, приведет к снижению потери десятков тысяч рабочих мест и снижению налоговых доходов в государственный бюджет. А как такое питание вы в Грузии, вы не помните? Это было взаимное решение авиационных властей и правительства Грузии и России о возобновлении авиасообщения. Вначале было возобновлено возобновлены чартерные перелеты, а потом возобновлены были и регулярные рейсы. Добрый, скажите еще раз, эти полеты, они заблокированы на всей территории Украины, или только в Крыму? Нет, они заблокированы между всеми пунктами на территории Украины и пунктами на территории России. Пока единственная авиакомпания, которая не попала в этот список, и возможно она сможет продолжить работу на линии Киев-Москва после 25 октября, это авиакомпания... «Ютейр» и ее украинская дочерняя компания «Ютейр Украина». То есть «Ютейр» не фигурирует ни в российском списке, «Ютейр Украина» не фигурирует в украинском списке. И есть такая возможность, что эта авиакомпания останется единственной на этой линии и, соответственно, заберет пассажиропоток всех авиакомпаний. Александр, я вам дякую. Спасибо вам, а телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був екс заступник міністра інфраструктури, експерт у сфері транспорту Олександр Кава у студії для вас. Працював Іван Голуб. Це була програма Теми дня до наступних зустрічей.